Волшебная сказка «История ветра». Давным-давно как-то ветер и солнце спорили о том, кто из них сильнее. Солнце сказало ветру: «Я сильнее тебя». Ветер ответил: «Нет, я сильнее тебя». Спор продолжался очень долго, но ни к какому решению они так и не пришли. А какое может быть решение? Только на деле можно показать свою силу. Наконец спорщики придумали способ, как доказать, что один из них сильнее другого. Как-то раз увидели ветер и солнце путника, который шел по тропинке в лес. Он нес в руке плащ, а на спине у него висел рюкзак. Солнце посмотрело на путника и сказала ветру: «Видишь этого человека? Давай заставим его бросить плащ и рюкзак. У кого это получится, тот и будет считаться самым сильным». Так они и решили попробовать. Первым испытать свою силу пожелал ветер, но и солнце тоже не хотело уступать. Солнце и ветер опять принялись спорить, но на этот раз о том, кто все-таки будет первым. Оба спорщика были упрямы, и уступать никто не желал. Спор занял много времени, но решили они так и не нашли. Несколько часов подряд продолжался спор солнца и ветра. И вот, наконец, солнце сказало: «Хорошо, ветер, пусть первым будешь ты. Посмотрим, на что ты способен». Ветер был очень самоуверен. Он подумал, что своим быстрым и мощным дуновением он легко вырвет у путника плащ и рюкзак. И ветер принялся дуть. Он дул так сильно, как только мог. Всю мощь направил он на путника, пытаясь вырвать плащ из его рук. Но усилия ветра ни к чему не привели, даже совсем наоборот. Путник накинул на себя плащ и плотно его запахнул. Буря не сломила его дух. Смелый путешественник стойко терпел непогоду. После нескольких попыток ветер понял, что у него ничего не получилось, и признал свое поражение. Ему было стыдно. Солнце, глядя на неудачу ветра, звонко рассмеялось. «Ну что, не вышло?» Ветер утих, и путешественник, немного отдохнув, продолжил свой путь. Теперь солнце заявило, что пришел его черед доказать свою силу. Что же оно сделало? Оно стало посылать свои теплые лучи, которые согревали землю и воздух. Ветер с удивлением наблюдал. Ему казалось, что солнце делает что-то странное, а лучи солнца тем временем приносили все больше и больше тепла. Путешественник был очень рад, что буря утихла. Тучи рассеялись, из облаков выглянуло солнце и согрело все вокруг. Он подставил лицо теплым лучам и улыбнулся. Но солнце продолжало светить и светить. Его лучи несли уже не ласковое тепло, а обжигающий жар. Юноша не мог дальше идти, пот лил с него градом. Ему пришлось остановиться, снять плащ, положить его в рюкзак и сесть под дерево, чтобы отдохнуть. Он удивился капризам погоды, то сильный ветер, то невыносимая жара, и был очень недоволен, что пришлось сделать вынужденную остановку. Ветер тоже изумлялся не столько силе, сколько хитрости солнца, как ловко оно все провернуло. Оно не стало вырывать плащ и рюкзак из рук путника, но сделало так, что тот сам их снял. Солнце сказало ветру: «Видишь, что я тебе говорила? Я сильнее тебя, а ты не верил. Но я доказала это на деле, и теперь ты видишь, кто из нас двоих самый сильный». И ветру ничего не оставалось, как признать, что солнце победило, а он проиграл.